Вечір в ефірі 34-го телеканалу програма Погляд. Сьогодні наш гість, голова Дніпропетровської обласної ради Євген Удот. Удот Євген Григорович, голова Дніпропетровської обласної ради. Народився 30 травня 1973 року. У 1997 році закінчив Криворізький технічний університет за фахом гірничий інженер-електрик. Трудову діяльність розпочав у 1994 році підземним електрослюсарем шахти Батьківщина об'єднання Кривбасруда. За час роботи пройшов трудовий шлях до генерального директора гірничо збагачувального комбінату, заслужений працівник промисловості України. Приветствую вас, Евгений Григорьевич, в нашей студии. Хотелось бы поговорить вот о чем. В Днепропетровской области действует единственная, пока, насколько я знаю, в Украине, программа по поощрению гражданской инициативности, гражданская инициатива. Что это за программа, для чего она была создана и в чем, собственно, прок от нее жителям? Области? Программа принималась год назад. Эта программа включает в себя возможности проявлять свои инициативы различные, различные территориальные громады, эта, эта программа была запущена в середине прошлого года. В этом году мы даем старт продолжению второй фазе этой программы. Объявлен конкурс, и до 15 апреля мы ждем проектов наших территориальных громад, всех тех, кто хочет в нем участвовать. Эта программа включает в себя разработку проекта по энергоэффективности, энергосбережения на квартирных домов. Вот отдельно хотелось бы поговорить про конкурс проектов энергоэффективности. Что это за конкурс и кто в нем может принять участие? В рамках проекта, в рамках конкурса мы предлагаем принимать участие всем территориальным громадам. Кто может принять на себя ресурс? То есть э, эта организация должна как минимум иметь расчетный счет. Это либо ОСМД, либо органы, орган самоорганизации населения, либо либо кооператив ЖСК. Это, если говорить об участниках, э, кто имеет право на Это участие де в конкурсе? Юре. Да, Правильно? да. Да, юра и де факто. Если говорить о сути конкурса, объявлен конкурс, суть его. Мы принимаем проекты по энергосбережению и энергоэффективности, и на основании решения конкурсного комитета будут выделены победители конкурса этого года. В основном, если говорить о практике, то в прошлом году это были проекты, которые касаются в большей степени утепления подъездов, утепления фасадов зданий. Э, замены систем теплоснабжения, э, оборудование счетчиками воды тепла, тепла. Э, все, всего того, что касается экономии э, жильцами денег э, на коммунальные платежи в разрезе платы за тепло. Как Вы считаете, я э, часто слышала Ваше высказывание, что и такие конкурсы они могут поспрепятствовать, э, пос приятной на украинской мове, то есть э, э, буквально стать толчком для того, чтобы люди создавали ОСМД и брали инициативу и ответственность за свое жилье на себя. Как вы считаете, вот уже э, конкурс какое-то определенное время существует, уже есть первые результаты, действительно люди хотят объединяться, хотят брать на себя ответственность? Ну, если говорить об этом, то по итогам прошлого года в городе Непетровске было создано в два раза больше ОСМД, чем предыдущий период. Мы создаем условия при которых людям комфортно, при котором э, люди э, имеют возможность реализовать свои желания, реализовать свои потребности. Э, если у них не получается, э, мы помогаем а, разработать проект, мы помогаем э, заставить э, тех или иных э, руководителей, чиновников. Э, кто, кто задерживает процесс, помочь, помочь помочь, зарегистрировать проект, помочь продвинуть проект, помочь реализовать проект. Вот моя задача ⁇ это оказать помощь в реализации тех желаний, которые сформиру, сформированы громадой. Насколько проста процедура? Вот, скажем, есть у СНД, есть конкретный дом. Вроде как бы собрались, решили, нужно застеклить, скажем, те же окна, поменять двери входные. Вот как людям дальше действовать? В области существует несколько ассоциаций, с которыми мы работаем непосредственно напрямую. Это ассоциация городская «Наш дом Днепропетровск» и областная ассоциация «Наш дом Днепропетровщина». Можно обращаться либо ту, либо в другую, там получить любые консультации по этому вопросу. Также можно обращаться к нам в областной совет, в управление по работе с органами местного самоуправления и получить исчерпывающую информацию. Данные об этом конкурсе, контактные телефоны этого управления находятся на сайте областного совета. По какому принципу проходит финансирование? Сколько денег было выделено, например, на прошлый год? Сколько денег получили победители, скажем? Так? В прошлом году было выделено 5 миллионов гривен для участников, для участников конкурса. В этом году будет выделена такая же сумма. В среднем в прошлом году каждый победитель получил от 30 до 50 тысяч гривен. В среднем около 50 тысяч гривен. Сколько в целом домов удалось, скажем так, вовлечь в проект, и сколько домов реально получили улучшение своих условий? Условий, условий. Всего участников конкурса было свыше 200. Победителей по итогам заседания комитета конкурсного было выделено 119. Из них 75 в городе Днепропетровске. А можно, можете ли вспомнить какие-нибудь самые интересные, скажем так, проекты? Что запомнилось? А, ну, самый интересный, можно сказать, это ОСМД Гудзон. Хороший проект, он является во многом... Таким интересным инновационным, да, поскольку он затрагивал и серьезную техническую проработку, не просто поменять окна и двери, это, это был серьезный комплексный проект, который касался возможности подачи жильцам на верхние этажи воды. Вот, это ну, ну, там был такой очень интересный проект, сложный. Я лично его изучал. Он заключался в возможности аккумуляции и подачи воды жильцам верхних этажей, потому что не хватает давления по проекту. Вот. Был, этот проект реализован. Мне очень приятно, что жильцы домов увидели реальное улучшение после его реализации. И могу сказать, что в этом ОСМД очень грамотный и талантливый руководитель ОСМД, председатель. Могу сказать, что вот за такими ребятами будущее. Скажите, какие еще районы города, возможно, есть какая-то статистика, кто наиболее откликнулся или области, скажем так, какие города были наиболее активными, принимали участие в конкурсе, какие жители, скажем так, больше всего заинтересовались возможностью улучшить Я понял. свои условия. Да. Наиболее активно это город Невпетровск, 75 из, из 119 проектов. Проекты в каждом районе примерно пропорционально распределились от 10 до 15 проектов в зависимости от территории. Как быстро получается финансирование? Вот, например, от подачи, момента подачи, проведения итогов конкурса до финансирования и осуществления воплощения в жизнь того или иного проекта? Ну, это от месяца до шести месяцев, не более того. Я знаю, что вы уже посетили с постмониторингом все дома, которые, скажем так, выиграли в конкурсе. У нас есть сюжет, как это происходило. Для чего было сделано так, что вот и процедура постмониторинга какая основная цель этой процедуры? Визита: посмотреть, туда ли пошли деньги, эффективно ли были потрачены? они? Вы правильно говорите, самое главное заключается в том, что мы предупреждаем членов, участников конкурса, что мы отслеживаем эффективность от этого проекта. Ну, Во-первых, ну, мы понимаем, что жители ОСМД это в рамках этого проекта это не только, их, не только бюджет области, это их личный бюджет, поскольку эти проекты все реализовывались при обязательном условии софинансирования самих жильцов. То есть здесь до копейки председатель должен отчитаться перед жильцами. То есть здесь исключаются какие-то элементы неправдивости, предоставленной информация. Но мы также говорим о том, что для нас важно понимать эффективность этих проектов. Мы хотим, я изучаю, каким образом, какие проекты лучше всего улучшают, какие проекты лучше всего повышают качество жизни. Какие проекты являются полезными для жильцов и эффективными с точки зрения реализации дальнейших проектов. Скажите, вот есть ли уже какие-то результаты, сколько удалось сэкономить энергоносителей и как это отразилось, отразилось в платежках за коммунальные услуги? Это ну, в, вопрос. в, каждом доме по-разному, в зависимости от размера проекта, в зависимости от сроков реализации проекта, но это в среднем, вот если говорить на дом в месяц, это от 1700 до 3000 гривен экономии. То есть, реальная экономия и по платежкам, насколько я поняла. То есть и коммунальные платежи реально можно сэкономить, предлагая. Это данные, вот это данные по счетчикам, которые стоят на входе в дом, это средняя экономия на весь дом. Я знаю, что областной совет не только помогал и ОСМД путем конкурса, но также и сельским громадам. Вот расскажите, что какие проекты предлагали сельские громады? Потому что мы мало слышим о селах, а ведь там тоже есть очень интересные проекты, очень интересные наработки. Ну, на самом деле мы с селами работаем давно. Программа поддержки развития местного самоуправления на сельских территориях реализуется областным советом с 2007 года, то есть уже шестой год. Там реализовано огромное количество проектов и программ. Но вот для сравнения, если сказать, вот мы в год реализуем в среднем от 50 до 80 проектов по сельским территориям. За 6 лет тут несложно посчитать, сколько в общем -то, сотен у нас получилось. И здесь, здесь мы видим, что очень высокая активность у жителей громад, те, кто уже принял участие в предыдущих проектах у них явный интерес, заинтересованность продолжать развитие этих программ на своих территориях. Из года в год количество участников растет, из года в год количество людей, которые принимают участие непосредственно увеличивается. Но в 2010 году участников таких проектов было около 60 тысяч, сейчас выше 300. Скажите, на этот год действует ли конкурс и можно ли подать заявление вот жителям, которые сейчас нас слушают и решили своим СМД успеть придумать проект и принять участие, получить финансирование? Ну, собственно говоря, я для этого и пришел сегодня в студию, чтобы сказать, что наш конкурс действует до 15 апреля, то есть еще больше месяца, еще есть время оформить проект, подать заявку для участия в конкурсе. А какие еще проекты по поддержке гражданской э, инициативы э, лично вот об, вы либо областной совет в этом году будут проводить? Сегодня прошел круглый стол, в котором принимали участие общественные организации, которые представлены в нашей области, в нашей области и представители э, Дуновских э, фундаций. Э, мы те проекты, о которых мы говорили, это проекты, направленные на энергосбережение, энергоэффективность. Это один из ключевых приоритетов, который прописан в нашей стратегии развития. Мы советуемся с общественными организациями, какие еще направления в рамках существующей стратегии можно использовать, чтобы передавать наш опыт нашей практике то что мы уже наработали э, как можно большему количеству людей. Э, вот э, в селах я уже сказал, да это свыше 300 тысяч человек задействованы, они понимают механику, они, они знают как эта процедура работает. В городах ну, вот, допустим в днепр 75 домов, в среднем в доме живет там, 300 человек, ну просто посчитать, да, сколько это людей задействовано. но мы хотим идти дальше. Мы хотим обучать этим навыкам, а также и общественной организации, каким образом создавать фонды громад, каким образом реализовывать проекты, самостоятельные проекты по, по привлечению финансовых ресурсов для реализации своих идей. Сегодня мы провели круглый стол. В рамках этого круглого стола мы подпишем меморандум. Это будет отдельная история. Я думаю, что мы отдельно еще это обсудим. Подпишем меморандум всем, всем, всеми теми, кому было интересно наше предложение. После этого пойдет система тренингов, обучения руководителей общественных организаций, представителей, навыкам, возможности реализации своих проектов. То есть не просто биться в глухую стену да вот у нас не получается вот вот все плохо и вообще все очень плохо а вот наоборот мы, мы предлагаем механизмы когда э, люди знают понимают и умеют каким образом решать свои вопросы скажите какой вы, как вы считаете удастся ли переломить скажем так стереотип не стереотип ну вот очень много, очень часто слышишь мнение вот на улице, я как журналист, вы, наверное, как и депутат, и глава областного совета, слышите о том, что люди вот говорят, вот от меня ничего не зависит, я лишь такой маленький винтик, вот что я могу реально изменить? Как пробудить менеджерские качества в тех же совладельцах больших многоквартирных домов? Как убедить людей, что их маленькое СМД это тоже предприятие, в принципе, и привлекать инвестиции, и работать можно с инвесторами потенциальными? Все очень просто. На самом деле нужно только один раз попробовать. Те ОСМД, которые уже созданы, они на самом деле уже представляют собой единицу, которая заинтересована, чтобы что-то делать. То есть они в, самой, в самой структуре ОСМД заложена идея динамики. То есть они уже и совершенно верно. Вот. Поэтому те, кто еще не создал, не самоорганизовался как мы говорим, это может быть ОСН, орган самоорганизации населения, это может быть кооператив, это, это может быть ОСМД, неважно. То есть любая форма самоорганизации, она дает возможность решать какие-то большие вопросы. Как вы считаете, допустим, позитивный пример тех домов, где действительно либо установлено новое остекление, новые двери, новые, скажем так, и системы новые счетчики, новые котлы а, современные. Может вот это вот быть лучшей рекламой для конкурса, чем а, и выступления по телевидению, а, любые статьи в газете? То есть когда люди реально увидели, что вот соседи а, написали проект и действительно получили, живут в доме намного более комфортно. Ну вот, если обратили внимание, то я в начале прошлого года очень мало говорил об этом конкурсе. То есть я больше ждал, Реализация, чтобы можно было сказать, что пойдите, посмотрите своими глазами. Можно не только услышать, но увидеть и даже пощупать. Поэтому мне очень приятно, что уже есть много реализованных программ, проектов. Можно пойти и убедиться лично. Насколько долгосрочная программа подобных конкурсов? Вот В этом году мы уже, вы сказали, что она продолжается. В следующем году и еще через несколько лет. Ну, В долгосрочной перспективе в рамках нашей стратегии до 2020 года мы это планируем делать. Вы не так давно вернулись в Брюсселе, где проходили специальные слушания в Европарламенте э, в Днепропетров, Днепропетровской области. И скажите, как вот е, коллеги с Европарламента, вы, наверное, им докладывали о тех инициативах по поддержке гражданской э, инициативы, которая реализуется в Днепропетровской области, а как там смотрят э, на подобные вещи и практикуют ли они у себя? Подобные конкурсы, э, скажем так, поощрения активных граждан? То, что мы делаем, э, находится в рамках лучших практик самоорганизации в Европе и в мире вообще. То есть активные жители, активные жильцы ⁇ это основа общества, основа гражданского общества. Мы, безусловно, говорили на эту тему и в Европарламенте, скажу больше открою небольшой секрет. Мы ведем сейчас активно переговоры с одной из организаций, ассоциаций в Европе, чтобы создать на территории нашей области первый в Украине европейский ресурсный центр, который будет помогать реализовывать, обучать различные программы вместе с партнерами в Евросоюзе. То, что мы вот сегодня сделали в рамках круглого стола с общественными организациями, найдет свое продолжение на международном уровне. И последний вопрос. Скажите, пожалуйста, вот уже реализованные шаги по стезе энергоэффективности и экономии ресурсов, то, что уже сделано утепление в домах и также на больших предприятиях, есть ли какое-то общее ожидание за год, вот к чему мы должны прийти, сколько должны сэкономить ресурсов и оправдывают ли, оправданы ли уже сделанные шаги? Ну, за один год очень сложно посчитать эффективность, потому что зима на зиму не приходится. Да? То есть мы не можем понять, как отличалось, как отличаются платежки этого отопительного периода от предыдущего. Нужно прожить в, в доме, в котором реализован проект там, год или два, да, чтобы можно было сравнить. Вот. В текущем режиме. Жильці показують орієнтовочну економію, але я думаю, що настоящий ефект буде виден через год. І в рамках області також. Да. Да. Благодарю вас за розговор. Час нашого ефіру, на жаль, завершується. Нагадую, гостем поглядом голова Дніпропетровської обласної ради Євген Удот. Я з вами прощаюся, але попереду на нашому телеканалі ще багато цікавого. Тож не перемикайте, залишайтеся з 34-м.